Всем привет на канале Стройвагон ТВ. Любой тип отопления на любом виде топлива имеет как преимущества, так и недостатки. Поэтому на данный момент люди еще не изобрели идеальный способ обогрева своего жилища, который был бы относительно дешевый и безопасным в эксплуатации. Для того, чтобы печь получилась экономной в процессе эксплуатации, необходимо, чтобы в ее топливнике печное топливо сгорало наиболее эффективно и по возможности полностью. Большой интерес в этом плане представляет так называемые печи Кузнецова, которые имеют высокий КПД при сжигании топлива, имеют также простую систему движения газов, что обеспечивает таким печам использование тепловой энергии от сжигания топлива наиболее полно. Печи Кузнецова имеют систему с преимущественным нижним прогревом, в которой, как известно, обеспечивается наибольший нагрев нижней части печи. В такой системе топливник расположен как можно ниже, ближе к полу на всю длину печи, и в результате получается преимущественно нижний прогрев всего массива, а слегка охладившись, газы поднимаются вверх и прогревают верхнюю часть печи. Нижний прогрев печи наиболее рационален с точки зрения уюта человека, потому что таким образом обеспечивается наиболее быстрый и лучший обогрев ногам. Тепло само по себе стремится подняться наверх, поэтому самый качественный прогрев помещения в плане комфорта и уюта начинается от пола. В этом смысле печи Кузнецова равномерно прогреваются, достаточно долго сохраняют тепло и отдают ее помещению, и при этом еще и эффективно в плане экономии печного топлива. Экономия печного топлива в печах Кузнецова достигается не только использованием качественного высококалорийного топлива, но и специальной конструкцией топливника, в котором это топливо сжигается максимально эффективно. Топливник в печах Кузнецова строят с учетом того, что для максимально экономного горения топлива требуется значительно большего поступления воздуха, и в связи с этим сечение и площадь колосниковой решетки должны быть достаточно большими. Необходимое количество воздуха для нормального горения топлива поступает именно через приоткрытую дверцу зольника и через холостники. Колосники в печах Кузнецова выполняют достаточно высоко для того, чтобы они не деформировались от большой температуры, которая возникает, как вы все знаете, при сжигании топлива. Для эффективного сжигания, например, антрацита или других видов природного угля, требуется толстый слой топлива, и в котором развивается достаточно высокая температура. Колосниковую решетку заглубляют на 20 или 30 см, а топливник в нижней части значительно сужают над решеткой для того, чтобы печное топливо горело сравнительно толстым слоем. Преимущества печей Кузнецова состоят прежде всего в нижнем прогреве, что наиболее рационально с точки зрения комфорта человека, в экономичности и высоком КПД. Тепло от сжигания топлива само по себе стремится подняться наверх, и поэтому с этой точки зрения и возникла идея оборудовать в такой печи хлебную камеру. С одной стороны, эта идея увеличивает функционал печи, а с другой ее обогревательные возможности, ведь через дверку хлебной камеры дополнительное количество тепла очень быстро поступает в помещение дома. О том, как устроена такая печь и что самое главное, как сделать ее своими руками, я расскажу во второй части этого видео. Первый ряд укладываем сплошным по периметру. Можно использовать лицевой кирпич, а вовнутрь обычно используют кирпич, что подешевле. Второй ряд повторяем. Третий ряд формируем боковые колпаки и место под золу. Устанавливаем прочистные дверки и дверку зольника. Четвертый ряд просто повторяем. На пятом перекрываем прочистки и дверку зольника. Для надежности устраиваем перекрытие зольной дверки клином. Оставляем щель 200 на 245 мм для подачи воздуха в район топочной дверки. В таком случае стекло дверки будет всегда чистое.
На шестом ряду делаем выступ полки вперед на 60 мм. В топке укладываем огнеупорный кирпич и формируем место для колосника с учетом его расширения от температуры. Также кладем перемычки между колпаками и подъемными каналами. Снизу перемычку немного скругляем, оставляем зазор в 10 мм под огнеупорную кирпича. Зазор заполняем каолиновой изоляцией. Между огнеупорным кирпичом и наружным лицевым также устраиваем зазор в 5-6 мм. Седьмой ряд в топке кирпичи подпиливаем с уклоном для скатывания углей в колосниковую решетку. В шамотном кирпиче оставляем зазор в районе перемычки. Также можно в этом месте просто не класть раствор. Устраиваем так называемый температурный зазор в 10 мм между каналом и топливником печи и заполняем каолиновой ватой. Устанавливаем колосниковую решетку. На восьмом ряду формируем место под установку топочной дверки. Размер проема равен рамке дверки плюс 20 мм. Уголки огнеупорного кирпича необходимо спилить. 9, 10, 11 и 12 ряды поднимаем. 13 ряд устанавливаем топочную дверку и перекладываем кирпичом. На шамотном кирпиче оставляем место под плиту ШБ-94. Далее устанавливаем плиту перекрытия и устраиваем температурный зазор между плитой и кладкой в 10 мм и заполняем каолиновой ватой. Затем кладем 14 ряд, 15 ряд просто повторяем. На 16 ряду просто делаем напуски к центру топки по 40 мм. 17 ряд кирпичи выпускаем вперед на 60 мм и формируем полочку. В топке смещаем еще на 40 мм огнеупорные кирпичи. На 18 ряду кладем плиты ШБ-94. Они должны лежать насухо и иметь зазор в 5 мм от боковых стен. На 19 ряду оставляем место под дверку хлебной камеры. Учитываем зазоры на расширение, как у топочной дверки. Также формируем выходы камеры в боковые колпаки. 20 ряд повторяем и крепим дверку. 21 ряд устанавливаем отражатели из нержавеющей стали, а под отражателем слой из термоизоляционной ваты. 22 рядом перекрываем дверку. Заранее в кирпиче сверлим отверстие под установку датчика температуры, если он у вас есть. Ставим плиту ШБ-94. 23 рядом смещаем огнеупорные кирпичи на 60 мм для будущего перекрытия хлебной камеры. На 24 перекрываем колпаки. На этом ряду необходимо подпилить опирающие кирпичи на сердечник из огнеупорного кирпича и создать зазор в 20 мм и уложить их на 2 слоя изоляции из термоизоляционной ваты. Затем укладываем плиты ШБ-94 и оставляем также зазор в 10 мм на расширение. В плитах перекрытия формируем канал прямого хода, так сказать, летний режим, и устанавливаем задвижку. И 25 рядом перекрываем. Кладем термоизоляцию в 2 слоя, ставим уголки и перекрываем 26 ряд по уголкам. 27 ряд формируем верхние колпаки. Устанавливаем прочистные дверки для каналов печи. 28 ряд повторяем. 29 ряд перекрываем дверки чистки и поднимаем печь. 30 ряд перекрываем подвертки колпака. 31 ряд – это первый ряд перекрытия печи. На этом этапе устанавливаем центральную задвижку. 32 ряд – это второй ряд перекрытия. На 33 ряду делаем карнизы из кирпича и выпускаем на 30 мм. На 33 ряду начинаем кладку дымохода.
И это все, что я хотел вам рассказать сегодня. Спасибо всем за внимание. Жду, как всегда, ваши комментарии под этим видео. Напомню еще раз всем зрителям канала, что больше информации на эту тему вы всегда найдете на страницах сайта стройвагон.ру. Смотрите видео на канале, распространяйте это видео в социальных сетях и оформляйте подписку.